Сказка «Клещ». Жили-были однажды в одном уголке мира клещ и вошь. Они были такими друзьями, что если хоть один день не виделись, очень тосковали. Как только у клеща появлялось свободное время, он шел в дом к воше. Они подолгу радовались встрече, беседовали и веселились. Ты посиди немного, я схожу за дровами. Огонь в очаге ведь не погас. Надо посмотреть, как бы молоко не убежало. Клещ! Эй, клещ! Наверное, куда-то вышел. Вернется. Что с тобой, вошь? Почему ты рвешь волосы и царапаешь лицо? Почему так горько плачешь? Если не я буду рвать волосы, кто будет? Если не я буду плакать, кто будет? Мой брат Клещ умер, я в трауре. Если ты из-за брата рвешь волосы, то и я буду. Эй, сорока, ты каждый день с перьями прилетала, щебетала, радовалась и садилась на мои ветви. Что с тобой сегодня? Почему все твои перья опали, и ты плачешь? Не спрашивай о моей беде. Клещ умер, вошь рвет волосы, а я осталась без перьев. Если так, то и я стану чинарой без листьев. Эй, чинара, что случилось? Раньше я с трудом находила у тебя немного листьев, а сегодня ты сбросила все листья и стоишь совсем голая? Ах, не спрашивай о моей беде. Клещ умер, вошь рвет волосы, сорока без перьев, а я без листьев. Тогда и я стану козой с переломанными рогами. Эй, бедная коза, ты всегда была с рогами. Что случилось, что сегодня оба твоих рога сломаны? Эй, текущая вода, зачем ты спрашиваешь о моем состоянии? Клещ умер, вошь рвет волосы, сорока без перьев, чинара без листьев, а я коза с переломанными рогами. Ах, горе бедной воши! Раз клещ умер, то и я стану мутной водой. Вот так вошь, оплакивая друга, была в трауре. Сорока сбросила перья, чинара листья, коза сломала рога, а вода помутнела. Все разделили ее горе. Перо роняет, чинар листья опускает, козлик рог свой потерял, ручеек печальным стал.